Вісім міських рад, чотири будівлі МВС та три спецпідрозділи СБУ заблоковані в Донецькій області станом на 19 годину 30 квітня. Всередині цих будинків знаходяться сепаратисти та представники проросійських рухів. Напруга в Донецькій області посилюється напередодні травневих вихідних. І Сьогодні ми будемо про це все розмовляти в ефірі громадського телебачення протягом години з 19 до 20. Я Олексій Мацука і хочу нагадати, що все, що ми робимо в рамках громадського телебачення, все це відбувається за рахунок пожертв глядачів та небайдужих громадян. І в Донецькій області зараз відбу... фактично наступила інформаційна блокада, тому що обласна державна телерадіокампанія. Призупинила своє мовлення, і зараз в ефірі обласної ТРК працює, нібито якийсь, якийсь ток-шоу, на яке не було запрошено жодного представника громадянського суспільства або політичної партії, зареєстрованої в Україні. А зараз, прямо там в прямому ефірі, відбувається обговорення того, як буде жити так звана Донецька Народна Республіка. І до новин, які сьогодні були з Донецької області, на 18-ту годину було заплановано проведення мітингу в парку Щербакова. Однак о 15-й годині Донецька міська рада розіслала журналістам повідомлення про те, що комунальне підприємство Парк культури і отдиха імені АС Щербакова сообщає, що 13, 30 апреля парк не работає в зв'язку з тим, що должен пройти. митинг-концерт за единую Украину. Как сообщает пресс-служба, в Донецкий горсовет поступил ряд уведомлений от политических партий, общественных организаций и инициативных групп граждан о проведении массовых мероприятий на территории города. Одним из них является как раз и митинг-концерт за единую Украину. Вместе с тем, в, у организатора данного митинга, это Комитет патриотических сил Донбасса, заявили, что местные власти и правоохранители создают патриотическим силам препоны для мирного проявления позиции, в то время как пророссийские сепаратисты на Донбассе под флагами соседнего государства практически не встречая противодействия, захватывают админ здания и оружие, пытают, убивают и берут в заложники мирных граждан. Об этом сообщает Комитет Патриотических сил Донбасса. Напомню, эта организация неформальная была создана из числа жителей города, из числа членов общественных организаций, политических партий, которые выступают за единство и целостность Украины. Местные, э, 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 туда входят местные организации всеукраинских политических партий в том числе. Диверсии на востоке и юге Украины ожидаются на майские праздники. Такую версию сегодня озвучил исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов. Готовятся диверсии, по информации о нашей разведки СБУ. Мы должны обеспечить, чтобы наши граждане спокойно отдохнули на майских праздниках. Мы должны обеспечить их спокойствие и защиту. Сказал Турчинов. Сегодня силовые структуры не способны оперативно взять под контроль ситуацию в Донецкой и Луганской 8. областях, констатировал Турчинов на совещании с главами областных государственных администраций в среду в Киеве. И действительно, вопрос о том, контролируют ли правоохранительные органы ситуацию в городе Донецке, можно проиллюстрировать следующей фотографией, которую сегодня в соцсетях разместили жители города. Можно ее показать. И также мы попытаемся связ... попытаемся связаться с координатором Комитета патриотических сил Донбасса Сергеем Гармашем по телефону или по скайпу, как получится, и он расскажет, почему митинг не прошел и свою версию озвучит ситуации. Также есть еще возможность узнать версию происходящего от пресс-секретаря Донецкого городского головы Максима Ровенского. Он возглавляет управление по связям с общественностью Донецкого горсовета. Почему сегодня коммунальное предприятие парк Щербакова отказало в проведении митинга. По моей информации то, что мне звонили люди и организаторы они сообщали, что готовится расстрел из автоматов по мирным гражданам, которые собирались прийти в парк культуры и отдыха Щербакова. В Донецке это приблизительно такой же парк, как Мариинский парк в Киеве и приблизительно по, по соотношению находится на таком же расстоянии от площади на центра города, как и Маринский парк от Майдана Незалежности и по статусу, и по значению. Единственное отличие парка Щербакова в Донецке от Маринского парка в том, что в парке Щербакова установлена стационарная большая сцена, на которую, могут, которую можно арендовать за дополнительные деньги, и она оборудована звуком, светом, и можно там проводить концерты и различные мероприятия. У нас есть телефонным звездком Максим Ровинский, это начальник управления по связям с общественностью Донецкого городского совета журналисты его называют пресс-секретарем мэра Максим. Ты меня слышишь? Да, добрый вечер. Митинг. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, какая ситуация, почему митинг отменили, который анонсировался всю неделю? А, митинг отменили, потому что милиция направила письмо в городской совет, исходя из которого, стало понятно, что милиция не играет. А и какой выход из этой ситуации? Когда-нибудь людям есть возможность собраться в центре города, чтобы высказать свою позицию? Ага. Ну, вы знаете, выход, э... если считать, что я знаю выход, то тогда я должен занимать немножко другую должность. Я не знаю выхода. То есть, что я знаю, что на Ни днях в Донецке пострадали люди, и сегодня они могли пострадать. А откуда у вас такая информация о том, что возможны какие-то теракты против мирных граждан в Донецке? У нас такая информация, потому что на площади перед областной администрацией делались анонсы, чтобы не разгонять митинг Максим, а почему эти люди настолько агрессивны? Ведь митинги, которые проходят, общегражданские и, насколько мы знаем, Евромайдан тот же был с 22 ноября. Они же не шли кого-то бить, никогда убивать, над кем-то издеваться. Почему сторонники Донецкой Народной Республики все время призывают убивать, кого-то избивать и так далее? В чем причина? Ну, в общем, нет, какой-то, наверное, одной причины. Причина в том, что у людей есть очень ясно сформулированный образ врага. То есть они борются не с проблемой, а борются с врагами виртуальными. И когда им предлагают увидеть этих врагов вживую, наверное, на них это действует. А какая позиция у городского головы Донецка? Он вчера делал заявление с обращением, да, можете вкратце сказать, что это за обращение было? Ну, вас произведу, но а, суть обращения в том, что он а, осудил а, действия, которые были направлены со стороны сторонников Донецкой народной республики в отношении участников митинга, митинга за единую Украину. Он сказал о том, что нельзя а, кулаками а, доказывать свою точку зрения, и каждый имеет право высказывать а, то, что думает. И призвал милицию выполнять свои обязанности. Максим, и последний вопрос. Унян только что сообщает, что в славянске, по словам очевидцев, вооруженные боевики в зеленой форме появились на рынке сегодня в первой половине дня и э, фактически занялись Там В Донецке таких случаев не зафиксировано? Нет, сейчас пока не зафиксировано. Спасибо за информацию. Це був телефонним зв'язком з нами прес-секретар Донецької міської ради і прес-секретар Донецького міського голови Олександра Лук'янченка Максим Ровінський, який розповів про те, що, про причини, з яких сьогодні було від, відкладено мітинг за єдність України в парку Щербакова. Я так зрозумів, що основна причина за їх інформацію це те, що е, сепаратисти загрожували фізичною розправою людям. Мирним громадянам, мешканцям міста Донецька, які бажали вийти сьогодні 30 квітня з прапорами України та провести власний мітинг, співголова уряду а, спів... також до цього ще є інформація, що в Донецьку сьогодні було скоєно напад на намет. Це намет встановлено на площі конституції вже не першу. Не перший тиждень там спрацює місцева церква, яка проводить постійну молитву. І у нас є відео з поясненням, хто і чому напав на цей намет. Перейшла така ваха ситуація. Бачаса дня лив дощ. Ми сиділи в палатці, молились і увиділи, що хтось зриває флаг України і флаг Донбасу. Мы сразу вышли, увидели до десятка молодых ребят в масках с пиками. Они сорвали эти флаги. Мы попросили и сказали, мы молимся. Флаг Украины, мы находимся в Украине. Они сказали, оно вам не надо. Выкинули баннер. Что, что, в речку и побежали наверх. А это выражались они каким-то образом, выглядели так на ну, них грозно или же это. Не, они выглядели решительно, они не матерались, ничего, они просто сказали, оно тебе надо. Так, э, взяли флаг и побежали туда. Просто забрали флаги и побежали. Это очень. И баннер сбросили. И баннер сбросили, да, вечером. Ну, вообще это наше имущество, мы его покупали, я думаю, что да, здесь это... Становится... называется грабеж. Грабеж, хулиганство, да. Хулиганство, да. Плохая. Хорошо. Хорошо. Спасибо. Мы будем писать замену в милицию. Хорошо. Все, спасибо. Миша, ты добавишь что-нибудь? Ну, скажем так, со мной разговаривали немножко иначе. Человек подошел с битой, выше меня ростом, и так надвис надо мной. И... Це було включення з Донецька, де на намет, в якому відбувається молитва за Україну на площі конституції було скоєно знову напад. На моїй пам'яті це вже, мабуть, п'ятий або шостий напад на ту на той намет. І сьогодні співголова уряду так званого уряду організації Донецької Народної Республіки Дініс Пушилін провів прес-конференцію в Москві. Він розповів, що міліція Донецької області дотримується нейтральної позиції. І стосовно подій в регіоні деморалізована і частково розійшлась по домівках. Є відео Радіо Свобода. Угу. Відео буде пізніше. Він вилетів до Москви з Донецька відносно благополучна, але не готовий говорити, коли повернеться, щоб у, у нього не виникло проблем при поверненні. Денис Пушилін, я нагадаю, це людина, яка працювала в МММ, а зараз вона працює в Донецькій народній республіці. И тем часом Сергей Тарута, це голова Донецької областной державної адміністрації, заявив і пообіцяв громаді, що протягом найближчих днів візьме під контроль ситуацію в Донецькій області. Конечно, возьмем ситуацию под контроль, но это задача не только местной власти, но и задача военных в ближайшее время, сказал он, отвечая на вопрос журналистов сегодня в городе Киеве, где проходило э, совместное совещание. У нас есть еще такой человек, как Роман Лягин, он был избран пред председателем избирательной комиссии Донецкой Народной Республики, и мы у него, может, спросим сейчас во время скайп-связи, как правильно называется его должность. Суть в том, что именно Роман Лягин отвечает за проведение референдума 11 мая на территории Донецкой области, а референдум этот объявила Донецкая Народная Республика, чтобы определить статус области, в которой хотят находиться жители. И один вопрос, который вынесен в бюллетень, звучит так хотели бы вы, чтобы Донецкая область была независимым суверенным государством, да или нет. Вот мы сейчас пытаемся связаться с Романом, чтобы он нам объяснил, как проходит этот процесс. Тем временем Сергей Тарута, губернатор, сегодня поддержал идею создания батальона спецназначения на территории Донецкой области. Хорошая идея, она реализована в том числе и на Донбассе, сказал Тарута. А Сергей Пашинский, это глава администрации президента, сообщил, что уже сегодня создано 7 территориальных батальонов обороны на левом берегу Днепра. Заместитель председателя... Так, у нас есть на связи Роман Лягин. Роман, добрый вечер. Добрый вечер. А ты сейчас в Донецкой областной государственной администрации? Нет, я в доме предпросвещения, в седьмом здании. Ага. А, Рома, расскажи, пожалуйста, как проходит процесс подготовки к референдуму и, и как этот процесс называется вообще, референдум или опрос граждан или что это? Нет, это называется референдум, проведем его по всем канонам, по всем европейским мировым э, стандартам. Каждый э, избиратель... Э, Каждый совершеннолетний житель нашего региона будет иметь возможность прийти на избирательный участок, на котором он обычно голосует, и отдать свой голос вот, за либо против. А, скажи, а созданы ли вот в Донецкой области 2250 избирательных участков? Сколько сейчас избирательных участков по вашему, по вашей да, вот версии или как по вашему, э, создано сейчас уже? Ну, мы говорим сейчас об инфраструктуре, правильно? Или о комиссии? А, об инфраструктуре, да. Мы опираться будем на структуру, которая, готов, которая готовится сейчас на 25 мая к президентским выборам. А, вот. То есть вы будете ее использовать или как это будет? Ну, конечно, мы ее используем, да, и мы уверены, что имеем на это абсолютно полное... Право, да, то есть это, это наше имущество, это все оплачено вот за наш счет. Участков избирательных у нас будет 2279 без специальности. Да, окей, ну а как это согласуется с законодательством Украины и с Конституцией? Ну, мы живем давно уже вне правового поля. Мы не признаем центральную... Власть сейчас считаем ее нелегитимной, не пришедшей к власти незаконно. Вот. Точно так же мы не доверяем местной власти, считаем ее предателями. Это Лукьянченко вы считаете предателем? Благодаря нам Лукьянченко продолжает исполнять обязанности сегодня. А если его может постигнуть если такая... Лукьянченко лишился бы своей должности в пользу других активных членов партии региона. То есть, а есть уже, да, какая-то борьба сейчас за должность мэра? Безусловно, да. Внутрипартийная борьба достаточно в острую фазу вошла, да. Ага. Вот. И, И мы, какие сказать... кандидаты? Я прошу вас меня вот от вопросов подобных избавить. Давайте поговорим о референдуме, потому что это интереснее. А, скажи, Роман, как звучит правильно вопрос, который выносится на, ваш, на ваше мероприятие? Поддерживаете ли вы акт о государственной самостоятельности Донецкой Народной Республики? Ага. И какие варианты ответа? Да, да, нет, да? Нет, нет. А, а там причем... я вижу так, не, нет. да, это нет. на русском и на украинском звучит оно. Правильно, потому что мы толерантны, потому что мы уважаем людей, которые живут рядом с нами, да. А как скажи еще такой один вопрос: а как, как как организована вообще у вас сама структура? Кто у вас президент, председатель? А что у вас вообще происходит в области? Я занимаюсь организацией референдума как специалист. Ну кто Я тебя в... туда выбрал на вот занятие это? Меня выбрал Совет Донецкой Народной Республики. А кто этот совет выбрал? Всех территориальных общин. Вот, то есть представители ну, городов и районов выбраны на, на митингах вот, системных, регулярных в своих городах. Сегодня они представляют... Ну смотри, я вот помню, как выбирали, например, э, как зашли люди в здание Донецкой областной государственной администрации и сели в зале, да, в зале сели, и вдруг они почему-то стали депутатами или делегатами, как это правильно называется, я не знаю. А насколько они легитимны вообще? Нет. Не было же выборов, конференции. На самом деле все сложнее. Вот. В актовом зале гостиницы Донецкой собирался на протяжении долгого времени так называемый координационный совет, в работе которого могли принять участие представители всех общественных организаций движений ⁇ Простые граждане ⁇ Позже он был преобразован в Народный совет. И когда было фактически ну, занята областная государственная администрация, вот эти люди, представители Народного совета, и взяли на себя ну, власть. Ну а насколько вот. это, ну как, ну вот придет любой человек желающий, скажет, я здесь власть, хочу быть депутатом. Его, ему скажут, на, вот тебе бумажку, будешь депутатом. Вы сейчас о а человеке, который называет себя губернатором, рути? Нет, Тарута назначен центральным правительством, и он имеет полномочия, исходя из того, что есть легитимное центральное правительство. Но мы имеем большие сомнения в легитимности этого правительства. Мы его не считаем легитимным законом, мы ему не подчиняемся. Ему не подчиняются также силовые структуры в нашем регионе. Вы знаете, что было так называемых захватов в областной администрации три. И вы, как журналист, попытаетесь найти одного травмированного работника. предела. Такого вы не найдете. То есть, с одной стороны, тысячи штурмующих, с другой стороны, сотни работников внутренних дел, и никто из участников противостояния не получает травмы. То есть, вас это не, не смущает, и наводит на мысли. Роман, ну еще вот последний вопрос. Мне сегодня целый день рассказывали, что в здании Донецкой областной государственной администрации есть каких-то два трупа внизу в подвале, где вот архив какой-то находится. И вот по информации, которая в соцсетях гуляет, и мне пишут люди, что есть трупы там. Что это за трупы? Я был в подвале, мне очень давно, бумагу брал. Не видел я там труп. Не было трупов или ты там не был? Не знаю. Меня, меня, меня. Нет. Хорошо, спасибо большое за информацию, что уделил время. Нам будем на связи. Информируй, пожалуйста, о том, что происходит у вас в здании. Пожалуйста, готов пообщаться. Да? Да? Да. До свидания. Да. Пока.